Луганская Народная Республика, город Краснодон. Школа искусств имени Корягина. Я хочу, чтоб птицы пели, чтоб весной ручьи звенели, чтобы были голубыми небеса, чтобы речка серебрилась, чтобы бабочка резвилась, чтоб в лесу была на ягодах роса. Лес, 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 лес — это сказка, это чудо из чудес. Лес, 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 лес — это сказка, это чудо из чудес. Я хочу, чтоб солнце грело, чтоб березка зеленела, чтоб под елкой жил смешной колючий еж, чтобы белочка скакала, чтобы радуга сверкала, чтобы летом лил веселый звонкий дождь. Дождь, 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 ах, до чего же летний звонкий дождь хорош. Дождь, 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 ах, до чего же летний звонкий дождь хорош. Я хочу, чтоб все смеялись, чтоб мечты всегда сбывались,